Сегодня 17 вересня – важная дата для Бреста и всей Беларуси. Ровно 75 году тому отбылось историчное узъединение Заходной Беларуси с БССР. Свою историю брестовчане шануюсь и поважаюсь Тому у гонор юбилея в городе организовали тематичные круглые столы. 17 вересня особливая историчная дата для белорусского народа. Минавито у день 75 годов тому у никуда домового Советского Союза с Германией заходняя Беларусь, якая находилась у складе Польши, а дошла до БССР. Сегодня суверенная и миролюбивая Беларусь бережливо ставится до своей истории, территориальной целостности и незалежности. Однако по 39 1939 -го года не перестают обмерковываться историками, докторами наук и представниками громадских организаций. На передо юбилея посяджение круглого стола зарэскі дзяржаўны- тэхнічны універсітэт, абмярковаліся вынікі ўз'яднання жыццё беларуса ў складзе Польшы і, вядома ж, сённяшнія поспехі міжнароднага супрацоўніцтва Беларусі і Польшы. На сегодняшний день поддержка отношений между Беларусью и Польшей – это очень важные моменты, и как вы уже видите, эти отношения налаживаются, более теплыми стали. Ближайшие соседи наши – это Польша, это Украина, и, конечно, для нас очень важно, чтобы эта дата воспринималась доброжелательно. Свой круглый стол организовали и Ленинская районная организация «Беларусь», Совет ветеранов и районный комитет БРСМ. У зале кинотеатра «Беларусь» удельники посаджения собрались не только, как заслугать доклады, обмерковать выступления, а и поменьшовать с юбилеем ветеранов, яких с каждым годом застается все меньше считаю, что каждый человек, каждый взрослый человек, как и старший, так и младший, должен помнить свою историю. Пока живет история в наших сердцах, она не умрет, она будет жить с нами. Такие мероприемства я еще один способ передать нашаткам, как мага больше веду об историчных подеях. Когда человек сам интервьюирует ветерана, записывает его воспоминания, он, он, проникается вот этой работой, проникается теми идеями, историей. И вы знаете, у этих ребят горят глаза. Подея 75-летней давности переканал Чавучать. Одинством народов треба дорожить, яго треба берахчи и оборонять. Кристина Масюк, Александр Севицкий, Руслан Селюк, областные новины Брест.